Но это настоящий подвиг добраться на мотоцикле из Омска. Сколько вы ехали? Такой подвиг. Ну, ехал я 8 дней, 5000 километров, около 5000. Так, Часа за 3 можно, да, доехать? Ну, часов за 55 можно. Я ехал дольше. Сколько вы ехали? 8 дней. 8 дней? Ну, потому что останавливались, да? Да, в города заезжал и так далее, да. А если бы вот так вот напрямую и... Из Омска в Москву Да. напрямую, ну, за... Балашиху? А, ну, до Балаши, не, я, ну, в смысле, что, ну, да. Ну, 1,5 дня я бы доехал. Если плотно прям сесть, можно доехать. У нас мотоциклистам не очень уважительно в России относятся, к сожалению, на дорогах. Опасности возникали какие-то? Не знаю, на каких дорогах неуважительно, на трассе люди прекрасно, ну, как бы фуры там двигаются, машины все двигаются. На дорогах нет проблем, и у вас здесь очень хорошо, то есть если пробка, сигналишь, народ разъезжается. Нет, если ты адекватно себя ведешь, то нормально все реагируют. То есть дороги-то у нас есть вообще в России? Дороги нормальные, прям намного лучше стали, чем были. Серьезно? Там 3-5 лет назад, да, намного лучше. Насколько разгонялись? Ну ладно, сейчас ГИБДД нет. 200 с чем-то. Давайте мы в кавычки поставим. На одном участке ради интереса разогнался 200, а так стандартно шел 140-170. А вы придете на матч и потом обратно в Омск? Ну, я его здесь оставлю в Москве до весной в Грузию поеду. Ясно. Но это подвиг все-таки, доехать из Омска в Россию. Не знаю, ничего сложного. Наши деды делали подвиги, а мы так куражимся благодаря им. Спасибо вам, удачи. А это вот из города. Право. А. Клюшки стал играть получше, чем некоторые хоккеисты ваши. Спасибо. Нет, Помогаю, чем могу. Да нет, пора у тебя, ты уже силовой у тебя сегодня был, да? Да, если блокировал даже. Блокировку, теперь тебе надо под шайбу бросаться. А, ну это ты так делаешь. Да. Ну это, драку устрой и на большинство. Выходи Нет, на драку большинство. не надо устраивать. Да. А, тебе шапку подарили? Да, шапку подарили. Подожди-ка. Это будет рубрика «Шапки хоккеист». А что ты звезду-то не на ту сторону? Старый логотип.